Добрый день, Астрахань. Так, чехол на мотор Yamaha 85, расцветочка светлый камыш. Сеточку кому надо срезают, сидит плотно, никуда не слетит. Фиксатор, сейчас снимем его. Так, вот такой моторчик и вот такой плотненький чехольчик с подкладом, с поролончиком, мягкий, усиленный. Он сам уже стоит сам по себе как колпак. Yamaha 85.